Всем привет! Сегодня смотрел видео на канале Гараж 24. Он рассказывает и показывает, что очень хорошо, когда вот двери, петли не ходят. Очень тяжело ходит дверь. А тут реально дверь ходит тяжело. Каждый раз взламываешь. Говорит, что очень хорошо, когда все перепробовал. Я, кстати, тоже все перепробовал. И мазал ВДшкой, разным маслом. И он советует смазывать вот такие места обыкновенной вот свечой. Ну вот я смазываю. Оно по ходу постоянно скрипит, потому что попадает влага. Вот смазать вот это обыкновенной свечой. Вот я это делал, ребята. И его лайфхак, могу сказать, что надо ему всунуть эту свечу в одно место. Оно не работает. Совсем. Типа вот, хорошо, 700 тысяч просмотров. Все это ерунда. Так что есть смазка для петель специальная. Вот сколько ни делай, а результат один и тот же. Так что верить в целющие свойства свечи не приходится. Так что делайте выводы, пишите комментарии. Все как было. Может слышно, может нет. Как это устранить, не знаю. Напишите, кто чем богат. Так что лайфхак с свечой не удался.